Всім привіт! Як ви знаєте, завтра нашого сніма, щоб я була туда. От Завтра у нашого синочка, день народження, 15 років. Думали, що готувати, що готувати тортиком. я потеряла свій фірменний рецепт медовика. Так що, мачо, з кадру, тому що в мене тут кулінарний популярний влог. E, Значить, буду ділятик, класичний Нью-Йорк, який готую вже 15 років. E, рецепт моєї прапрабабушки прабабушки і прапрадідушки. Шуточки, шуточками. Значить, давайте скажу сразу, що треба. Ви собі можете записувати. Значить, треба дві e, пачечки, ось такого печива. Бачите, до кави я беру. Чотири яєчка желательно ті на домашні. E, Взагалі 200 грамів вершкового масла. Ну, на нас 180, ну нічого страшного. А я буду 120 грамів. 120 грамів цукру, 450 грамів жирного сиру творогу. У мене в даному випадку моєї любимої свікруні, вона сама робить, ну, як масло, у нас дуже жирне, хороше. Подожі, стоп, забила стоп. Так, еще нам надо вот пожалуйста. Е -э, Филадельфия надо 360 грамм. У мене 2 по 180 грамм. Значит, білоция не очень. Ну, как бы, конечно, хотелось бы Филадельфия. Но это 160 грамм, Филадельфия 160. Извините. На, На это все пойдет. Значит, что мы делаем дальше? Можно я вот дому? Е -э, беремо вершковое масло. Я тоже, Поближе. Я тоже. Оператор. Мальчик, Мама, ты мочи. сейчас видишь, тут оно жирное, надо. Значит, что делаем сначала? Растапливаем масло. Для чего? Можно Так, а деньги с просмотра воды будешь с меня брать, не получится. Это ферма тоже брала, масло. Так, на маленький огонь. Сейчас мы пока растапливаем. Что мы делаем дальше? Яйца. Нет, а ты не угадал. С этой стороны, Димочка, можешь у меня рабочий э, а -а -а -а. Я знаю, я знаю. Так, что, угадал? Ой, да, да, я угадал. Так, а Песенья. что? Печенье. Печенье. Вы знаете, градику завтра 15 тропин. В такой погоде я не помню никогда. Это просто ужас. Значит, берем печенье. Давай ты сюда, хорошо. Это новый блендер. Почекай, я тоже выклею. Зачем? Зачем тоже добавлю. Да, а. И кидаем сюда. Ммм, наеданный. Почекай. А ты выкрыл, давай? Да. Я, я, я. Берем мысочку. А так как у нас папа любитель мысочек, да, у нас да, 150 да. штук. Это очень много. Да, великое. да, давай. Молочка, кричи, господи. Одеваем чашу. Да. Да. И потом... дыр-дыр-дыр-дыр. Дыр-дыр-дыр. Одеваем бленд. И поехали. Ближе можно. когда-то помогать. Что-что-что? Что-что именно? <смеш> а я высыпала. Но -а -а. Я... Ковочка, ты там удобно? Да. Масло у нас топится. Мы еще делаем... Значит, разбиваем такую крошечку, бачите? Просто крошечка. Поехали дальше. Сейчас я уже все высыплю. забьем уже все. А, біде, вставай, Тут уже, може, вот так отсюда. Так, зняли масло вишкове. От тістечко наша, бачите? Заливаємо. Так. Вимішуємо. Вимішуємо хорошенько. Це я вже помила, якщо покажу. Хазяйка поки тупилась масло, я вже помила, тому що я ж не люблю. что она не помылась. Вот так вот, значит, его хорошенечко. Бачите, у оно стоит? Вот такая. Тут, наверное, и масло, Дима, кажется, маргарина миллион. Ну, мы же не каждый день делаем такие чизки, правильно? Так. Вот так вот. Такая вот у нас будет красота. Вот так возьму. И болей-болей. Ага, не побачила, но ничего. Что делаем дальше? Барандачка. У меня у такая формочка. Я пергамент. Ну, уже старенькая, уже из 50 год. Она будет обновиться. Тоже по наследству пришло от троегородной прабабушки. Это я купила у нас на ЖК, что София. Так, выкидаем сюда. Оно ж теплое, вы поняли? Так, значит, это да -а -а -а. мы выбросили. Вовочка, мешаешь? Я? Да. О, вот это уже круто. Так. Теперь делаем такую формочку. Значит, это все так. Она, видишь, там облипается. мы делаем вот такую формочку. Она липится хорошо. Так. Я сейчас руками его начну липить. оно хорошо потом руками, просто что оно жирно. Вот такая. такая. Такая получается у нас сейчас формочка. И мы сейчас можно там девочки обрезают, делают ровненько, там все красиво. Я этого не делаю. Я так сейчас руками подтягиваю. ручки она чистит, не проживает. Вот так да, повыше, повыше. Вот так сейчас я такие делаю. Давайте. красота, ну красота. Ну, боже, талантливо во всем. Это же надо. Красавица. Значит, вот так вот сделали. Все. Теперь что? Ставим в холодильник Ставим в холодильник и, и что? И чекаем, пока оно остыгнет. Я мою Та Да. Что такое? Это можно Кадр щоб не попадала ноги, Було в тебе ноги от все хлопчика кост. Ставлю в холодильник, все так. Сразу тут же тепленький. Приступаем к основному. Не знаю, то что я не люблю. У мене есть номер, я сейчас найду номер всіх. Когда маме что-то надо. Так, я начинаем дальше. Що ми берем? Мы берем творог. Да. Тварух. А -а -а -а. Кто робил? Бабуля робила. Не. Берем блендер. И да, начинаем вот так вот. Ой, это кухню. Вот так вот. Смотрите, как это классика получается. Значит, мы его ну, до однородної массы. минуточка наш су, сушев наш сушев так берем цукор что-то грамм да. высыпаем аккуратно желательно так до конца о молочина давай я. давай Избиваем дальше есть таблеточка гидрази пама какого то чтобы целый держи? молодец просто приподнимай. что будут куски перо. Так, вот у нас получается такое стой. Давай, давай ты порядок. А потом яйца. Так, нет, сначала у нас слаз. Давай. Так, а, так давай... назад, назад. Открываем наш сыр. А, сыр, сыр, я забыла. Сейчас я сначала все, что тут, здесь проблема.

140 и вот. под нижнее деко, под нижнее дека э, налить кипяточка, чтобы не потрескалась закрыть, чтобы не потрескалась ця форма наша, ну, печенька. И він был такий воздушный. И что мы делаем теперь? Мы открываем филадельфию. Да. да. Открываем филадельфию. Да, а потом яйца. Ну непогано, дивіться А потом яйца.

Хороший, непогано, давайте. Такий прям хороший. Такий прям-то что? Прям хороший сырок. А я три взяла. Ну еще. Пять буду доношусь. Можно суши будем делать, не? Суши, не так.

надо ну, я от разбиваю яйца. Я от мои яйца разбиваю. Ну давай вот в мысочку. Не-не-не, мне одна яичка в ту мысочку. Теперь о, мы добавляем яйца по очереди, по одному, и не взбиваем, а просто перемешиваем. Просто перемешиваем? Да. А мы так, а перед этим, смотрите, я беру готов. и добавляю вот сюда на деко. Стух, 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 ну и я сломать и, и... Да, там. вот так вот. Вот так вот. Пол дачка налила водичкой. На 140 градусов, последний раз сказала. Стух, ну Ну, а вот сюда одна избытия ячейки. Ну, кто-то учил? Да. Кто учил? Бабчика. Бабчика, привет. Конечно же. На мысочку, сыночек. Вовочка. Еще, наверное, заступлю. А, вот оно что получается. Ага. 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 один покинул так кухню. Поэтому мы берем еще одно яичко, потому надо четыре. По одному сбиваем. И вот так вот перемешиваем, чтобы оно было ну, пушистое, воздушное. Вот так вот. Уже не блендером. Бачите, какие жовтые уже наш красный к сонечку так О, красота второе пошли так вот четыре штучки надо взбить <coughs> <coughs> неосторожно вот так вот зацепить последнее яичко, четвертое. Перемешаю. Вот, перемешала. Бачите, какие яйца, боже, это домашние, кстати. У нас даже люди поболее просят все яйца домашние. Вот, потому что вкуснее, конечно, не Все домашние едят. Все кури, подвесь, аж красный, желток. Потому у нас чизкейк всегда оранжевый получается, Скурку мой. Что я делаю дальше? Я вам скажу сейчас. Я достаю с холодильника остывший наш вот сей вот чизкейк. коржную формочку, которую мы сделали, да. Вот. Добрый день, что у нас тут И заливаю наш чизкейк хорошее тут освещение. Ну вот, Напущить нормально вы да, девочки и мальчики. Это кулинарный шедевр просто. Почему меньше? Смотрите, сейчас мы дальше. Ручка, я поняла. Не так, як лови, я це І ставлю в духовку полтора часа. Ой! Ой, сауна! Все, на піл... на півтори години. На півтори. Що я діла далі? Зараз от це все треба, Буде треба помити. Це я помила, це я ще не помила. Значить, то я помила. Ось це обов'язково теж. Все мойте, тому що ну, ну, хоча б протирайте. после использования рука то грязно, то что она потом засмальцована, это как бы не очень красиво, если честно, я не люблю. Что то, что связано с продуктом, и быть, как новое, поэтому у меня все затерто. Так, э, а, я хочу сделать желе и полить на желе. Можно черницы, но черницы я не нашла, замороженную не захотела, а лохина по цене, извините, почки не хочу. Э, значит, ставлю чайник на желе, все. Так, в общем, півтори години пробила здесь, открываем. Значит, смотрите, вот я открыла. Значит, э, поставили. и вот так час воно стоит в духовке с открытой крышкой. Все. Оставила и час стоит. Потом таким же теплым ровно через годину, в холодильник. И ще майже теплым. Ви поняли? Запомните, важный момент в этом все. Я вырешила решила роз этот самый залить желе, сделать такую прослоечку. Значит, поставила немножко в холодильничке и вот так вот заливаем. Ой, а вон не дуже. А, вон надо поправить ровно. О, о. Вот. И ставим в холодильник. До завтра. Да, пап? Вот такой получился у нас чизкейк. Ну, такая будет у нас красота именинная завтра. Разрез я завтра покажу и уже, ну, понятно, ну, видео выложу завтра. Так, переночувак у нас торт. Ну, не торт, а чизкейк. И мы будем с вами открывать. Вот. Давай, у Градика сегодня день поэтому... Так, сейчас я возьму ножик. И вот так вот попробую он не сломался. Сейчас. А, шикарно отходит. Смотрите. Тихо. Смотрите сюда. Какая красота получается. М -м? Прелесть. Ну, прелесть. Она. Ну, сюда. Так, сейчас будем ставить свечечки. И потом покажу вам разрез. Так. Итак, показываем, какой же в разрезе у нас получился чизкейк. Можно вот эти бока можно убрать, но я просто ну, не люблю. Этот. угу. Если бы я еще его... Я просто не... Все, все. Шо? То все хорошо. Все хорошо. Все отлично. Так, смотрим. Вот такой в разрезе получается чизкейк. Значит, вот так. Ну, я трошки неправильно порезала. Вот. Покажи вот тут серединку. Так, снимай топор, в общем, если вам понравился такой быстрый, легкий рецепт самого лучшего моей прапрабабушке рецепта нью York подписывайтесь на канал, ставьте лайк, пишите комментарии, после видео. Обалденный. Красиво? Все, всем пока. Можно ягодками украсить? Но ну, меня их немало. Пока.